У меня все в порядке, мама. Крепко сплю, вкусно ем, надеваю шапку. Выбираю друзей по духу, не по достатку. На ногах стою, но пока что шатко. Впрочем, хорошо, что вообще стою. У нас здесь полно таких, кто не ведает, что творит. Но я пока вроде мыслю, и все так же в ночи горит ярким светом, указывающая мне путь звезда. И я точно приду к своей цели, мама. Пусть не сразу, но ведь лучше поздно, чем никогда. Я все так же чувствую, посмотри. И любви во мне в изобилии. Пусть порой внутри перестрелки башенных эскадрилей, но скажи мне, кому не били в моем возрасте сердце, жаждущее любви? Я была честна перед ними, мама. Они просто не оценили. Не сберегли. Я придерживаюсь морали, не перехожу границы. У судьбы я прилежная ученица, но порой могу хорошенечко так напиться и веселиться, будто мне счастье выдали без процентов, и во мне полно живительных продуцентов, синтезирующих из боли мое тепло. Мне порой одиноко, мама. Хотя кому здесь не одиноко? Я хожу по улицам, вглядываюсь в прохожих, и они искалечены больше, чем им положено. Бог меня бережет, похоже, расчищая передо мной тропу. У меня все в порядке, мам. Пока многие выживают здесь, я живу.